Oh, mm -hmm. Вот это уровень пустой территории. с ухудшением погодных условий 22 числа э, сентября месяца было подтоплено э, улицы села Фонтанки. С 6 часов э, утра 23 числа значит, подразделением э, ДПЧ 26 Коминтернского района проводятся работы по откачке э, улиц и подвалов жилых домов от воды. Значит, задействованы под, ну, отделение ДПРЧ-26, отделение САРМ. Привлечено три мотопомпы. На данный момент работа продолжается. Начальник ДПРЧ-26, майор службы гражданской защиты Бабурчак Василий Ярославович.